Вы на канале Мини Нубик. И сегодня мы будем строить что-то такое интересное. Но это что такое интересное, вы увидите. Ну что ж, встретимся. Вот, ребят, я взяла ресурсы, какие мне нужны. Я думаю, вы уже догадались. Ой, ты что здесь быстро уходи вниз. Так, ну построим где-нибудь здесь вот это. Ну что ж, начинаем строить. Вот здесь вот будет такой вот. Вы, конечно, уже догадались. Думаю, давайте вот. То есть вот так вот. Вот так. Ура. Вот здесь как-нибудь. Здесь вот будет костер. Вы, конечно, уже увидели, что я буду строить. Но еще, думаю, не поняли, что и как это будет. Ну, вот это, думаю, не все. Это не это. Ладно, вслед с вами, когда дострою. Когда построю уже так отделки. Вот, ребята, мы построили уже стену. 2, конечно. Но это будет долго видео. 11 минут. Как то. Вот. С вами снимали. Ой. Так вот. И так. Ну, думаю, здесь вот надо построить еще один блок. Вот так вот будет у нас. Но будет какой-нибудь высокий. Вот такой. Высокий. Подтёпчик. Будет все круто. Вот. Надо еще вот здесь вот, конечно, вот такой вот высоты построить. Вот. Конечно, я не знаю, где, что как. Но я вам показываю, как строить костер. Ну, костер же я спалилась, блин. Но я вам сказала, что я строю костер. Вот здесь вот костер, вот стульчики, и вот здесь тут будет много сидушек, чтобы снять. Ну, чтобы сидеть много было. Чтобы много людей сидели. Вот. Так что ничего не поделаю. Но нужно это. Потому что я ничего не придумаю, чтобы построить. Ну, у вас, наверное, много идей, что построить можно. И вы на меня ругаетесь. Да что я такая? Ничего. Не знаю. Блин, повыше. Все. Вот здесь вот уже мы нормально. Вот здесь вот только блок надо поставить. Так вот. Сейчас будет круто. Это такое. Клевое все. Но если вам не нравится, можете не строить, если это хотите. Вот. Если не хотите, можете не строить. Но я построила. Вот, я построила. Что мне захотелось. Вот. Здесь вот еще вот. Ну что ж, следим, когда дострою. Вот, ребят, я вот такой вот. Я вернулась к вам. Я построила вот такое. Но это еще не все. Это будет долго идти. Да-да. Так что еще ничего не значит. Здесь он как-то будет дверка, наверное, или что? Типа дверки, типа прохода. Что такое сделать-то?
Я не знаю, но пусть будет не дверки, а просто так вот. Круто все. Я просто хотела как-нибудь. Здесь вот будет вот такие. Вход такой из этого блока. И пол такой же. Здесь вот идешь, вот так вот выходишь. А я летаю? Я тут что-то не заметила. Что летаю? Здесь вот будут такие стеклышки, чтобы нормально. Чтобы... Ой, здесь надо подкрасить. Это сделал. Так вот. Тоже вот здесь вот. Все хорошо у нас. Вот. Ой, не туда вот поставила я. Так что... Ну что ж, вот сейчас мы все у нас будет. Так. Сейчас мы достроим. Вот. Думаю, вам понравится это видео. Вот. Я вам покажу потом эту постройку. Вот. Так. Опа. Так. Сейчас будет хорошо. Во, ребят. Смотрите, вроде нормально выглядит. Если ты выходишь, нормально вот сюда. Если ты выходишь просто, нормально вроде. Только дверцы надо. Сюда дверцы. Только они вот будут... вот такие вот. Вот такие вот будут дверцы. Смотрите. Вот такие. Как-то неправильно. Вот. Вот такие. А здесь вот надо стеклышки взять. Но мы, наверное, успеем еще что-нибудь построить. Ой, что я просто... Может, еще что-то успеем построить? Я не знаю. Вот. Но я, наверное, что-то потом другое буду строить. Это чтобы дождик не попадал. А то огонь может слушать. Это на самом деле не просто прикола. Ой, что команда? Здесь вот надо камень. И... Ой. Зачем я камень-то ставлю? Ребят. Честно, я болею. Вот. Я болею. Так. Так. Вот. И если вы начинаете строить, вы не знаете, ну вы сняете уже хорошо начали играть там, что-то еще. Или вы не умеете ставить там на паузу, еще не знаете, как правильно пользоваться этим. На паузу ставить. Не расстраивайтесь. Я и то начинала только с 6-й попытки. Или 7-й даже, не помню уже, потому что это было давно. Я начинала, пыталась, и у меня ничего не получалось. Вот. Так что, если тоже что-то будет не так, хотя нет, я уже не успею подстройку построить. Ладно, это не надо переживать-то. Вот эти что еще стеклышки. Что, не видно, блин? Потому что этот дым не мешает. Ой, вот видите, этот дым мешает мне. Тогда вот с этой стороны.
Давай же в дырку попадай. О, попала. Вот так. Все. Отлично. Думаю, круто. Ой. Сейчас мы здесь вот дальше. Как я вам говорила, вот так вот. Сидушечки расставим. Вот так вот. И вот как-то так. Во. Тут круто просто. Ой. Во. Вот так вот дальше. Дальше. Вот так вот. Как-то все. О, да. Круто началось. Вот такой вот диванчик. Здесь вот вход. Ну вот и садишься вот так вот как-нибудь. И вот это вот здесь вот. Вот, все. Это как будто я сижу. Но видите, я в алмазном броне. Вот. Ну что ж, нам придется заканчивать. Ладно. Пока-пока. Вы были на канале Нубик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну что ж, всем пока!